Дехто впевнений, що ідеальних сімей не буває. Коли приходить період розчарування, починаються конфлікти, десь дівається любов. Чи можна все ж таки повернути любов у сім'ю, поговоримо сьогодні з нашим гостем? Сьогодні у нас в гостях сімейний консультант Лідія Дмитрівна Нейкурс. Доброго ранку вам, Лідія Дмитрівно. Доброго. Дякуємо, що ви завітали до нас. Сьогодні у нас тема така. З одного боку, непроста, а з іншого боку, уже, ну, якби вона така настільки популярна, що Точно ну, похоже. кожна сім'я, напевно, з цим стикається, ну, може, через одну, не знаю. О все ж таки, така, знаєте, приказка жили собі довго і щасливо і померли в один день. Взагалі таке буває чи ні? Такі сім'ї, що вмирають один день? Так, так, можливо, не вмирають в один день, але в усякому разі, от, все життя прожити… счастливо и никаких проблем вообще э, счастливо прожить до конца своей жизни можно uh -huh. но это не значит что никаких конфликтов никаких каких-то таких опасных ситуаций там в жизни никогда не будет будут но просто они решаются по-другому в той семье которая живет долго и счастливо uh -huh. а если решать неправильно тогда получается и несчастливо и коротко І розвод. Так, все. але от ми, цікаво те, що от буває таке, знаєте, прожили все життя, і от, наприклад, вона померла, а через місяць він помирає. Там За так, нею. Так, так, так. Це буває, тому що вони сильно прив'язані, були друг до другу. Це нормально, це добре? Так. Бог сказав так, Приклеїться. — Мають бути разом, <клес> так. <клес> добре, ну все ж таки, повертаємося до молодих сімей, так? Угу. А, тому що найчастіше це саме там ось такі є проблеми, що от. почуття згасають, от любов десь вона згасає, десь вона пішла, кажуть, пішла любов, все, повяли помидоры. Чому так буває, взагалі, хто, хто вина в том? Чья вина в тому? Мене завжди удивляет вот это вот выражение, которое применяют к любви. Пришла, ушла, исчезла, угу. что это как будто личность, которая, которая пришла, она есть и живет у меня. А тут она ушла себе, и тут мы страдаем. Чё она ушла? И То есть так. уже я не виноват, она ушла. Так. Поэтому вот это вот скидывание вины на кого-то непонятного, эфемерная фигура, это тоже неправильное понятие, которое сложилось, потому что раз она есть и исчезла, значит, что-то такое получилось. Так нужно определиться вообще-то с вот этим состоянием. Как я понимаю, что любовь есть, я должен это знать. И каждый парень, девушка, которая вступает в брак, они об этом должны знать. Что же такое любовь, uh -huh. которая должна у них жить там и постоянно никуда не уходить и не, не возвращаться и вновь или как там. Может ну, быть, вы уважаете у них любовь, так. а на справде, там... И такое бывает. Поэтому надо точно определиться, что это такое. Присутствие любви это как? А поэтому я всегда обращаю внимание на консультативных наших встречах, когда консультирую пару молодежь или еще как-то на, на эту тему, я всегда обращаю внимание на то, что любовь ⁇ это состояние наше. Угу. И оно зависит от нас во многом. И поэтому, если я это понимаю, то я тогда немножко рулить могу чем-то. Угу. А то она пришла и ушла, а так я при чем. И поэтому, когда я знаю, что любовь, которую я несу, в себе, в ту семью, которую я строю, это парень или девушка, с одной и с другой стороны, она должна, когда мы поженимся, она должна увеличиваться вдвое и расти вместе со стажем семьи. А не навпаки. А у нас получается наоборот. Так. До свадьбы я любил или любила, так что даже глаза мои ничего не видели и уши не слышали. То есть у меня было такое, эфемерное такое состояние непонятное. Но когда мы поженились, быт заел. Кого заел? Любовь? Вот теперь надо разобраться с тем, что же такое вот это семейное счастье, любовное, угу. что это гнежность, как оно выглядит. И когда мы читаем Библию, когда мы общаемся с Богом, мы начинаем для себя хорошо усваивать, что же такое любовь. Оказывается, такое? с самого детства мамы и папы учат девочку или мальчика любить. Той любовью, которую он должен принести в семью, то есть они строят личность, которая отдает любовь. Как они это делают? Они отдают свою любовь детям. То есть они на, на, на практике да. показывают, как любить? Правильно как любить, как да. любить. Когда ребенок немножко подрастает уже в подростковом возрасте, специальные занятия о том, чтобы строить себя, потому что их трудно рулить уже. Угу. Маленький ребенок он воспринимает сам, а вот подросток его надо учить, как любить, что такое жертвенная любовь. Вот это слово жертвенная любовь, которое мы употребляем очень часто по отношению к Богу или к другим людям. Мы иногда не хотим как-то прилепить это словосочетание к себе. А оно является источником или корнем настоящего семейного счастья жертвенная любовь. То есть любовь не бывает не жертвенной. Если она любовь, то она обязательно жертвенная. И мне такое выражение очень нравится. У нашего одного пастора я так в проповеди услышала, и оно у меня так застряло в голове: что измерить свою любовь можно величиной жертвы, которую мы готовы принести. Значит, Тихо. я люблю. И вот теперь я люблю, и если ты любишь, то ты должен мне сделать, а я жду, пока ты это сделаешь. Вот это односторонняя любовь, один жертвует, а другой принимает эту жертву. Так понимает мир сегодня весь, угу. что один любит, а другой позволяет себя любить. Это, это в корне неправильное выражение. Угу. Счастливая семья там, где оба делают или хотят сделать друг друга счастливым. Жертва есть, да? ты из за да? рады счастья и другое. Да. И он, он, благодарен за то, что другой делает, но и сам готов жертвовать. Uh -huh. И вот величина, чем я жертвую, как я жертвую, она может определить окраску счастливой нашей семьи. Как это делается? И вот теперь, почему у людей такое складывается впечатление, что любовь исчезла? Так. Ну что, может, ее не было вообще, может, они помилились. бывает. Можливо, ну, что такое? Да, что вот может быть? бывает такое, что там любви и не пахло. Такое угу. бывает, она и рядом не стояла. Почему? Потому что люди принимают за любовь страсть, угу. влюбленность, химические какие-то выделения гормонов, когда тянет, притягивает, сексуальное влечение. И они это принимают за любовь. Но Бог сотворил эти гормоны, это состояние мозга нашего, когда Он управляет этим процессом привязывания, приклеивания. Бог сотворил эти гормоны. Но когда там есть основание любви, агапы, угу. той любви, которая делает что-то, и любовь тогда употребляется как глагол, а не как существительное, куда исчезла любовь. А если мы поставим вопрос в том понятии, как Библия это говорит, потому что употребление этого слова там словом любить, как верить, слово вера существительное тоже так не употребляется в оригинале, а именно глаголом верить, <связать> <связать> то есть обязательно что-то делать. И здесь в слове любовь обязательно мы ставим этот вопрос, что делать, любить, а что это значит? И вот мы а можем. Люблю. Так, это все-таки практика. Что это делать? А вот апостол Павел mm -hmm. говорит: то есть Библия, и Бог нам помогает, открывает все. Что мы должны делать, чтобы узнать, я люблю или меня, любит ли? Mm -hmm. И там перечисляются эти все глаголы: Любовь все прощает, она не раздражается, она все переносит, она верит, она надеется. И если мы проверяем себя, то мы можем себе задать этот вопрос: Что я делаю? Mm -hmm. Раздражаюсь, ничего не прощаю, помню, злое вечно, я отторгаю, я не помогаю, я не жертвую ничем. Я лег на диване и жду, пока мне принесут, ну, пока сделают и претензии, и одни претензии. Это уже есть признак того, что любви нет. Ну а видите, а ну, что может быть такое, что кто-то один только винен в этом? Че обязательно, вот знаете, говорят, когда там что-то сталося там, или пара рассталась, еще что-то, mm -hmm. обязательно вы не оба. Можно так сказать? что все-таки может быть один винен? Нет, ну, обязательно какая-то часть вины во второго тоже есть. Первая mm -hmm. даже часть вины – почему до свадьбы не разобралась, с кем имеешь дело. Ну так. Это уже вина. І вже чоловік знає, що не він один виноват, а і я. Ну, але, ну, розумієте, це можна в таку депресію просто зайти. От ну, я да. винен в тому, що я помилився, я щось зробив неправильно, що вибрав не ту людину і так далі. Ну, є, є у нас а, ще одне правило. Замечательне правило, яке ми читаємо в християнському домі. Це книга така, дуже угу. хороша книга. І там є таке вираження. Ніколи не допускай мислі, що твій брак – ошибка. Значить, робимо вивод. Бог готовий допомогти кожній парі, исправить положение. Когда ты видишь, что вы не туда пошли, куда-то врозь, пошли друг от друга, значит, нужно остановиться и посмотреть, задать себе вопрос, что не так. И вот обычно, обычно всегда, когда мы проверяем, даже на консультировании, это уже люди, мы разбираемся, и то мы находим причину, то я не, неправильно реагирую, то я не умею сдерживать эмоции, то я неправильно мыслю, то я думаю, что я читаю мысли, а оно совсем не так, я подозреваю человека или еще что-то. То есть часть вины при распаде брака обязательно есть на обоих, часть угу, вины угу. есть. Но может быть такое, что один человек никогда и не любил, и он не умеет любить. Но когда второй начинает учить его любить, потому что, возможно, у другого супруга не было даже возможности видеть, что же такое так. любовь. Некоторые выросли в детдомах, некоторые потеряли рано родителей, жили с бабушкой, и дедушкой, которая могла только кормить их, одевать. Угу. И они не видели этой э, любви родителей. То есть мужа и жены, которые должны оказывать свої поведения, ну, отношения детям. Да, да. да. и ну, они не ну, знают. Дивіться, ну дуже часто так, ну навіть от в світі психологи радять, що от. Не склалися у вас, характери, так, угу. пішла любов. Ну, розійшлися, пішли, так, знайшли іншу делаю. людину і так далі. А, ми розуміємо, як християни, що Біблія проти цього, і це неправильний варіант. Але в той же час жити з ярмом на шиї, так, Ну, не дуже хочеться. І хочеться, і хочеться ж таки щастя, хочеться любові. Що, дайте, у нас, на жаль, не так багато часу залишилося. Угу. Дайте якісь конкретні чіткі поради, що зробити, щоб кохання повернулося. Могу нескільки таких варіантів. судя из той ситуации которую я встречаю почти каждый день mm -hmm. при консультациях то есть когда люди обязательно заявляют наша любовь ушла мы уже друг друга не любим так. или один говорит я не люблю я не хочу mm -hmm. даже иметь дело вот это свидетельствует о том что люди вообще не понимают что такое любовь потому что если у них вообще нет любви то им вообще жениться нельзя никогда и ни с кем он если нет этой любви нормальной любви агапы которая безусловная любовь, то она же проявляется и к соседям, и к друзьям, и к со сотрудникам на работе. То есть мы как люди между собой общаемся через вот это, вот это качество. Игы, игы. Эти качества нашей души, нашей личности. Но если у нас этого нет, то мы должны остановиться и определить, поставить себе диагноз. У меня этого нет, это больное сердце, больная личность. Нам нужно начинать учиться этому. Игы. И вот когда мы начинаем учиться, у нас должен появиться какой-то образец любви. То, что, например, мы говорили, или мальчик, или девочка, они никогда не видели материнской, отцовской любви между собой. Значит, что им надо сделать? Им надо увидеть образец, модель. Без этого ничего не выйдет. И об этом как раз говорит Библия, что вот вам модель любви. Так возлюбил Бог мир. Иисус любит тебя. Как? Я люблю вас. Иисус нам говорит. То есть Библия открывает все вот эти дороги любви. И когда мы проследим, как же Иисус, как Бог любит нас, людей, мы проследим все те качества, которые апостол Павел попереписывал. Его не раздражало это, он прощал, он понимал, он помогал. И он не говорил, ах, вы такие, так до свидания, я ушел. Нам нужно учиться у Бога любить. Если мы будем смотреть на людей, смотреть фильмы, как они любят, ну там можно повосхищаться. Вот молодцы хорошо живут. Но я таких фильмов сейчас не вижу даже. Угу. В основном показывают горячие моменты такие острые моменты, когда ну, люди так. расходятся по каким причинам. А поэтому, когда люди понимают, что любить это значит жертвовать, любить это значит всегда прощать. А прощать это значит не э, гладить по головке человека. Ах ты изменяешь, ну изменяй дальше, а я тебя прощаю. Uh -huh. Это не любовь. Прощать это значит привести себя в порядок. Не иметь злости, не иметь вот этого раздражения на другого человека. И хорошо подумать. А почему этот человек изменяет? Может я что-то делаю не так? Может я как-то веду себя не так? И вы знаете очень много звонков, когда мне звонят и говорят: вы мне помогите, потому что, возможно, я что-то делаю не так. Меня это уже радует, потому что человек готов учиться, любить и увидеть угу. свои ошибки. Поэтому любовь не может прийти и уйти. Любовь вот имеет такое одно особенность такую, которую нужно знать. Любовь нужно поддерживать. Как огонь. Угу. Если, ты, это, ты, да, туда, да, если да, ты ушел от этого костра, если ты ушел и ничего не подкладываешь туда дров, то этот, этот костер угаснет. Вот любовь именно угасает. Вот это может быть. Или по-другому говоря, умирает. И вот какая любовь умирает? та, которую не проявляют. Вот они целовались, обнимались, и в, и в начале своего брака все было целование, и обнимание. До тех пор, вроде бы, они считали, что они друг друга любят. Но не было вот этих моментов, когда был конфликт, и я простил, угу. я пон понял, я хочу поддержать, я хочу пожертвовать своим временем, своим, может быть, каким-то успехом, но помочь ему. Вот это проявля, вот это есть костер. Мы подкидываем туда дров и подкидываем туда, и тогда получается результат совсем другой. Если я слежу за собой, я не жду, чтобы ты сделал, угу. а я как раз хочу сделать. Но если это делается с двух сторон, то костер горит до Горыть, конца жизни. Полов... Но очень интересный есть еще совет, Бог дает. Он говорит так, если ты замечаешь, что твой костер тухнет, угу то ты начинай со мной разговаривать, я тебе свою любовь передаю, ты ее передаешь дальше своим супругам и детям, и все, и у нас получается результат. Бог может возбудить у нас и желание, и чувство, и, и работу, и действия <initiatives> по своему благоволению. <Companies> то есть я люблю тебя, и поэтому я научу тебя любить. Ну так человеку невозможно научить его, когда он не хочет. <spec Liu> Надо <след> хотеть. Першу очікую треба хотіти возобновить костер любви, а не сумніватися в тому, що моя сім'я це я вже не люблю, треба искати щось другое. Це ага. шибка. Ну я думаю, сьогодні, ми, наша мета сьогодні надихнути, надихнути наших глядачів, що все ж таки боротися за почуття, боротися за ось цей це багаття, яке має горіти сімейне багаття. І якщо обоє будуть підкидати туди дров, то він буде просто палати довгі роки. Да. Дуже дякуємо, що були з нами. Друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про. Ту проблему, коли любов іде з сім'ї і почуттів здається немає, що для цього робити, нам розповіла сімейний психолог Лідія Дмитрівна Нейкурс. Нас зараз невеличка пауза, після чого ми продовжимо.